Привет, дорогие друзья! Давайте попытаемся человеческим языком, без этого самого, разобраться, что вообще планировалось или планируется по Херсону Российской Федерации. На самом деле я это вижу как шахматную партию. Я думаю, что однозначно есть шахматист. В этой истории есть люди, которые играют в Чапаева, есть люди, которые играют в шашки, есть люди, которые играют в домино. Хотят забить козла, к примеру, да, условно говоря. С чего все началось по Херсону? По Херсону все началось с того, как сменили одного и назначили другого. Назначили Суровикина. Суровикин не только человек с громкой и специфической фамилией, да, но у него еще специфическое лицо, по которому все понятно. И понятно, что он как бы заточен на войну, человек войны. Человек, который имеет очень крутое прошлое в серьезнейших, опаснейших ситуациях. Человек, который туда назначен для того, чтобы побеждать. И вдруг внезапно этот человек начинает делать то, что вообще не свойственно, никогда в жизни не было свойственно. И поверить в то, что назначенный новый командующий будет такое делать заявление, мог только тот, кто плохо разбирается. Может быть, на них и было рассчитано. Однако я сомневаюсь, что ребята, которые работают в МИ-6 там, и в ЦРУ, что они плохо разбираются вообще в российских реалиях. Причем, что так было, это и советские были реалии, это идет испокон веков. Тебя назначили, ты не можешь рассказывать о том, что ты там будешь героически обороняться, а уж тем более никогда в жизни не скажешь то, что сказал Суровикин. А он сказал следующее. Вы помните, у него даже лицо было несвойственное в это время, когда он это говорил. Да? Он сказал о том, что будут приняты непростые решения, будем мы вынуждены, там, непростые решения. Это всосали моментально все. Моментально все. СМИ, то есть такого уровневого, причем. Уровневого уровня. Они начали цитировать и рассказывать непростые решения, какой он молодец. Какой молодец, потому что он начал делать то, чего никто не делал. Он говорит правду, плевать всем, правду или неправду. Хоть правду, хоть неправду. В России так не работает. Так по сути, наверное, нигде не работает. Может быть, где-нибудь в Нидерландах. Тебя назначили, ты не можешь говорить о непростых решениях. И уж тем более намекая на то, что, возможно, будет сдан Херсон, хотя непонятно, для чего его надо сдавать. Для чего надо сдавать? Прошла частичная мобилизация, там, никакого критического там, положения дел там нет, да. Тем не менее, он делает такое заявление. Это подхватывают, и все начинают говорить, да, может быть, Херсон сдадут, а может быть, не сдадут. Россияне начинают демонстративно показывать, что происходит там эвакуация, да. Вот происходит эвакуация. Вот технику выводят на левый берег. Звучат предположения, и от меня тоже, что левый берег будет за россиянами, правый берег сдадут. Это начинает муссироваться. Сдача. Зачем сдача? Еще пока непонятно, зачем сдача. Да? При этом надо понимать, когда был назначен Суровикин, кем, понятно, Путиным, почему Путин его назначил. После Харьковского позора Путин пошел на интересное решение. Это то, о чем знаю я об этом сказал. Позже это появилось в средствах массовой информации, то есть это не является каким-то секретом. Путин встретился с военкорами, с реальными военкорами, которые на самом деле в окопах и которые на самом деле видят то, что происходит. Для чего он это сделал? По всей видимости, те папочки, которые к нему заходят, это преломление информации, мы понимаем, да? И в свое время, я думаю, что эти папочки сыграли свою роль в неадекватной оценке того, какова будет встреча колонн российской армии. Эти папочки формируются там разными людьми, понятно, да, есть суперспецы по Украине, которые сейчас почему-то там помалкивают, я что-то их не вижу, которые находятся там на территории Российской Федерации. Путин, по всей видимости, его эта ситуация достала, харьковская ситуация, имею в виду, это стало триггером, поэтому он с ними поговорил, для того, чтобы понимать, что как. После этого появляется Суровикин, после этого Суровикин делает странное, нетипичное заявление. Все должны, наверное, в это поверить. После этого, конечно, если бы было бегство, просто бегство из Херсона, все, мы убегаем, это выглядело бы очень подозрительно. А так заявляется, нет, мы будем защищаться, будет новый Сталинград и так далее. Я знаю, что на самом деле готовится такой новый Сталинград. Буквально 5 степеней обороны, да, 5 линий обороны. Но перебрасывается туда, и это тоже делается достаточно так демонстративно, мобилизованные, чтобы, там нет такого сопротивления, много людей, но вот такого прям сопротивления, чтобы его не сломить, нету. Хотя придется повозиться в ВСУ.
И, конечно же, та группировка, которая находится там в области, это не справится. Надо будет подтягивать силы с других областей. Вот здесь начинается самое интересное. Потому что Буданов практически сразу, глава Главного управления разведки, заявляет, это все понты. Нас разводят. Нас разводят, потому что они хотят, чтобы мы забрали силы с севера. В это же самое время на территории Беларуси начинает происходить странное движение. Ударной группировки нет. При этом что-то явно происходит. При этом делаются заявления со стороны Лукашенко. При этом появляются самолеты, которые могут нести кинжалы. Зеленский в это верит. То есть в то, что происходит что-то непонятное, что грозит ему, он верит. Кинжалы полетят на Киев, бахнут по бункеру, Зеленский умрет. Зеленский делает даже обращение там, к мировому сообществу, если что, отомстите за меня, в таком плане, да, там, ударьте по его, я знаю где ты, делает нервозные заявления. Походу он поверил таки в эту историю. Остальные аналитики начинают анализировать, чесать лобик. Потому что заявил уже Буданов об этом. То есть понятно, что и другие тоже начинают понимать, что что-то здесь нечисто. Первое нечисто это был как раз таки Суровикин. А второе нечисто это заявление местных властей, а потом такое, знаете, нарочитые какие-то вещи происходят. Как бы понятна задумка. Сталкиваются с ожесточенным сопротивлением в Херсоне. Заднюю давать нельзя. Мало времени для того, чтобы взять Херсон. Для чего нужно взять Херсон? Потому что выборы на носу в Штатах. Потому что надо опять-таки, то же, что и с Харьковом, оправдать вливание колоссальных средств, оправдать отправку вооружения. В общем, это будет просто круто. Это однозначно серьезнейшая победа, знаковая победа, все вперед. И тут сталкиваются с мощным сопротивлением. Первая линия обороны прорвана, убили кучу мобилизованных Российской Федерации. А вот тут вторая линия обороны, все. Конечно, надо перебрасывать силы. Силы оттягиваются, там, допустим, с севера. И тут происходит как раз-таки заход с севера. Киев захватывать никто не будет. Но я не думаю, что даже мысли такие есть. Скорее всего, если бы такое делалось, то, конечно, поработали бы кинжалами. После этого поработали бы спецназом. И, все, нет управления войсками, нет управления украинским государством. Понятно, прямое управление там пока наладится, да, с Британии откуда-то или там еще откуда-то. Вот, с Виргинских островов. Все. Это, конечно же, меняет ход войны. Полностью. Однозначно. Но они не ведутся. И вот Зеленский сегодня делает заявление. Все. Мы знаем, что это специальная информационная операция для того, чтобы мы перебросили свои силы от границы Беларуси, для того, чтобы там произошло вторжение. Каким образом произошла бы переброска войск туда, необходимых для этого вторжения, не объясняется пока что. Все, мы не идем на Херсон, вы нас не заманите. Теперь подумаем чуть глубже. Мог ли человек, который продумал эту операцию, а я думаю, основную мысль, основную партию, да, писал один человек. Она не должна быть быстрой, это не должны быть шашки. Мог ли он в реальности подумать, что не Зеленский, Зеленский тот ладно, ему пальчик покажу, он поверит, что представители тех спецслужб, которые обслуживают сейчас интересы Киева, поверят в историю генерала Суровикина о непростых решениях? Я думаю, что не мог. История читалась. И вот сейчас они не идут. У меня есть два вопроса. Первый вопрос, почему не воспользовался Киев этой ситуацией? Мы верим, действительно, смотрите, мы уже подготавливаем войска для переброски. Там в непосредственной близости от Беларуси проходит учение НАТО. Я думаю, что связано то, что они не стали продолжать, знаете, как радиоигру, как говорится. То есть не сделали вид, что они поверили в это. Для того, чтобы на самом деле получилась попытка какого-то удара с севера. Я думаю, по просьбе или по требованию, по приказу своих кураторов, да, Зеленский этого, сделал заявление, которое он сделал. Все мы знаем, поэтому этого делать не надо. Почему так произошло? Потому что если там начнется заваруха, не дай бог, придется вмешаться воинам НАТО. Вмешаются, начнут гибнуть. Это совсем плохо, и это реально меняет уже ход войны, в какую-то совсем неприятную плоскость все перемещается. Поэтому давай стопорни. Они не идут на Херсон. И вот теперь второй вопрос. Если
Тот, кто писал эту шахматную партию, понимал, что это так видится, что это прочитают, что это поймут. Для чего он это сделал? Мое предположение, может быть, реально никаких ударов со стороны Белоруссии не планировалось. Может быть, реально на каких-то других направлениях, как сказал Зеленский, чтобы мы оттянули войска с опасных направлений. Может быть, на опасных направлениях ничего и не планируется. А планируется на направлении, где как бы все ясно. Может быть, где-то на юге. Может быть, Путин, прекрасно понимая, что в это не поверят, хотя все выглядит очень и очень круто, на то и рассчитывал, что в это не поверят. И удар будет нанесен в другом месте или в двух местах, к примеру. Может быть. Кроме того, когда я слушаю заявление Путина о том, что целью операции был Донбасс, а я не думаю, что он делает такого рода заявления как-то просто так. Потому что это все услышат. Он понимает, что все будут цитировать. Донбасс, подождите, а там как бы мы и так далее. Вот. Может быть, эти заявления также делаются для того, чтобы кто-то подумал, что вот это вот и есть правда. Что вот это вот и есть интересы. А про тех уже и забыли. Может быть. Здесь рассказы про грязную бомбу. Рассказы, как я говорил, что по моей информации, которую я вчера озвучил, что она должна быть сбита над территорией Чернобыля. Типа так случайно. Ну а там все равно зона отчуждения грохнулась, да и хрен с ним. В таком плане. Там не так все просто, хрен с ним, но тем не менее. Я даже сказал, в каком корпусе, скорее всего, она будет. А сегодня Путин озвучил как раз таки по поводу точки У. Может быть, конечно, еще и третья история. Может быть, Киеву партнеры, грубо говоря, партнеры, но на Киев сейчас работают все разведки мира, да, сказали, посоветовали сделать вид, что они разгадали эту дезинформацию, хотя они понимают, что за этой дезинформацией кроется еще один слой дезинформации, а может быть там еще один слой, и может быть все очень и очень непросто, и может быть эту шахматную партию написал какой-то известный шахматист, который умеет ждать долгое время, долгий промежуток времени. И может быть удар наступит вообще не там, где ожидалось. Я думаю, скоро мы в любом случае это увидим. Потому что временной люфт у киевской власти, опять-таки повторяю, небольшой. Изменится в Штатах, изменится везде, это понятно. Да? Насколько это будет лучше или хуже для Киева, неизвестно. Но делаются интересные заявления от республиканской партии. Поэтому времени не очень много. Потом там генерал Холод, полковник Слякоть и все такое. В общем, я думаю, скоро увидим. Может, вы знаете, где правда? Пишите в комментариях. Пообсуждаем. Пока.